фиксиками. Голубой, синий, серый, сиреневый. Смотри, Синка, по телевизору «Титаник» показывают. Ты чё, Нолик, какой же это телевизор? Это стиральная машина. Правда? Ты не знаешь, что такое стиральная машина? Нет, расскажи, ты так хорошо объясняешь. Коричневый, бежевый, оранжевый, розовый, желтый, красный, серый, синий, голубой. Ты что, шутишь? Ага. Ну ты у меня сейчас получишь. Та-дам-там. Это мама Тинтимича. Та-да-та-да-да-дам. Да она в наушниках. Кроме своей музыки ничего не слышит. Сейчас добавит порошка, включит свой телевизор и будет смотреть вторую серию. Опять за свое? Ну теперь точно схлопочешь. Ой! Нолик, спокойно. У меня есть план. Какой? Валим отсюда! Кто здесь? Эй! Оранжевый, бежевый, красный, розовый, желтый, голубой, синий, серый, темно-синий, коричневый, сиреневый. Давай-ка, Нолик, отсюда выбираться. И поскорее. Уф. Фух. Ну все, пошли отсюда. А как же кусачка? А что кусачка? Пусть немного постирается. Добрее будет. Она же захлебнется. Нет, сами не справимся. Нужно позвать маму Дим-Димыча. Раз, два, стой! Стой! Она отодвинулась. Что это? О, Господи! Бедная моя малышка, как же ты туда попала? Посмотрел мультфильм? Покажи его и своим друзьям в Одноклассниках, ВКонтакте, Фейсбуке и других сетях. Нажми «Поделиться». Поставь лайк. Тебе не сложно, а фиксикам приятно. А еще мы ждем твоих комментариев. И подписывайся на